бессонные ночи, храпит муж, ты не можешь уснуть, или ты, например, нервничаешь, вот эта парочка спасает ситуацию на раз. Магний и мелатонин. Если ты стрессуешь жутко, так что вот так вот глазики дергаются, ручки трясутся, то, соответственно, тебе 3 капсулки на ночь, 2 капсулки мелатонина, ты будешь спать. Ты уходишь в глубокий сон, организм твой отдыхает, восстанавливается. Утром ты просыпаешься бодра, весела, без будильника. Проверено. У меня муж, храп у него так, что нам соседи в другой квартире стучали по стене, понимаете? Вот вы можете понять, я знаю, о чем я говорю. Бомба. На следующую недельку, когда понял, что все, магния в организм достаточно, он же у нас такой, хоп, испугались, вы, он убежал, хоп-хоп-хоп, нет, все, чуть-чуть понервничали, убегает. Поняли, что все нормально, уменьшаете до 2 пилюлечек на ночь и спокойно вот так вот тихонечко спите.